Сегодня будем готовиться к демонтажу вот этой части старого камина, дымохода между перекрытием второго и третьего этажа и переносом вот этой декоративной деревянной конструкции под потолок. Для этого нам нужно приготовить две подпорки, которые поставим здесь на время выполнения данных работ. Вот, собственно, подпорка чистовая. Это клееный брус 16 на 16, который мы поставим после демонтажа дымохода окончательного. Вот подпорка уже приготовленная, подпиленная нужной длины, которую поставим на время выполнения демонтажных работ. И вторая лежит уже на кухне, тоже приготовленная. Поэтому смотрите полное видео, как я резал эти деревянные конструкции. И дальше будет уже этап самого демонтажа. Всем хорошего дня!